то, что происходит в партии куда, по большому счету, они убийства. Это своего рода вот, хиросима для избирательного и общественного поля Украины, для политического поля. Поэтому мы не могли остаться безучастными к этому делу, тем более, что партия Куда, рядовыми членами и руководстве, есть мои недавние знакомые сотрудники по линии по предпринимательской деятельности, еще с 97-го, с тот же и МРС, и, вот, поэтому, когда к нам обратились, мы просмотрели всю эту ситуацию, мы поняли, что нам нужно вмешаться в этот процесс, дабы не перевести его в плоскость, а ты кто такой, а ты кто такой, что уже началось, правда, уже с криминальным оттенком, между тем же э, Окунем и тем же Фирсовым, документы вам уже нет. Поэтому я наберу на себя общую такую концепцию этой пресс-конференции, э, даже, наверное, она перерастет в какой-то наш дискусс, э, в плане модератора, координатора и, э, скажем так, для того, чтобы журналистам было все понятно, люди будут об этом говорить. Теперь сразу хочу сказать, здесь присутствует сейчас представитель юридической службы, мы ну, будем говорить второй части, куда э, юрист э, фамилию э, не помню присутствуют наши юристы, ведется полная видеозапись, видеосъемка того, что здесь происходит, это что будет заявлено, это в перспективе возможных судебных разбирательств, а самое главное, в перспективе того, что все эти документы находятся уже сейчас в правоохранительных органах, в правоохранительных органах. И учитывая отказ отдачи показаний того же господина Фирсова по тематике, можно достаточно сказать, что Вопросы выйдут в стадию ОРД, откуда взяты эти документы, которые находятся у вас. А здесь, ну, как бы так это сказать, с целью экономии судебного времени, фактически теневое движение в области финансов, на что указывают цифры и документы в партии, куда, будем так говорить. Об этом люди скажут. Я же хочу вот эти факты. Они взяты из официальных, условно официальных источников самой партии, с рядовых компьютеров, на которых они работают, рядовая переписка друг между другом, и то, что не являлось какой-то конфиденциальной информацией для них, и не являлось результатом какого-то взлома, либо другим путем добытой информации. Об этом люди и расскажут, те, которые здесь, как только они начнут -то говорить что и ужасает. Более того, именно наличие, фактически в открытом для них доступ к информации такого порядка и заставило, то есть и послужило причиной конфликта в самой партии От себя скажу, что имея огромный опыт избирательных кампаний с 1997 -го года, что для вас не новость, с вами же вместе, с 1997 -го года, это какая на нашем веку компания, наверное, 10 или 9 что-то такое. Я такого еще не делал. Кличко абсолютно не, на тех людей оперся, поручил им вести избирательную кампанию в Донецкой области, об этом можно уже говорить однозначно. По поводу заявок, как минимум по ситуации до сейчас. С чем мы столкнулись, проанализировав эти документы? Во-первых, есть избирательный фонд у партии, есть допустимая норма по финансированию и так далее. По сути, документы свидетельствуют, что идет двойное либо финансирование, либо участие непонятных финансовых активистов в этом движении. Партия неоднократно заявляла, я так понимаю, что нет такого финансового движения, нет бухгалтеров, Ефисов, если не память не изменяет, веря интернет-изданий, заявлял о том, что он учит, финансируется и получает деньги э -э, по вебмаре, по Яндексу. Но это же не заявил, и даже не партия Ефисов. Это заявил Спинфирсов, сам вам заявил. Сразу вопросы двоякие, но оставим, ладно, это уже. Документы номер, которые идут дальше по папке, убедительно свидетельствуют, что то, что я сказал, либо двойным финансированием, либо параллельным, либо непонятным мне. Потому что сейчас это все находится уже в правоохранительных органах, и они дадут юридическое определение об этой терминологии. Вот вам распоряжение номер 12. Начальника Донецкого областного штаба, господина Фирсова, готов, из публичных документов, а его переписки с бухгалтерами, а их формирование. Распоряжение номер 16 за подписью Фирсова. о том, что руководителям штабов по области нужно уже прибыть с бухгалтера. Бухгалтера получают бухгалтерские инструкции, указания. И вот третий документ в этой рассылке – это электронные адреса и Денису Каплунову, и Владимиру Лейнку, и Карен и ну, все, все вот эти документы рассосаны. Поэтому, дорогая пресса, либо Гантин Фирсов сознательно вам врет, заявляет о том, что никаких финансовых этих самых мероприятий не существует. А на данный факт, как мне известен вся тех, о, которых, покупке которых здесь вы прочитаете документы, начиная от фотоаппаратов, микрофонов, систем беспроводного а, а, все это куплено, и все это, если они не изменяет память, что люди скажут, сдано на ответственное хранение господина Фирсовой, по всей Донецкой области на сумму 48 тысяч долларов. Да плюс 83. И ноутбуки, и вархихники, и так далее. И все это сдается на хранение. Господин Фирсов Вот и вот люди, бухгалтеры Документы у вас. Эксклюзивно пробежимся разом. 182 тысячи. Вот, пожалуйста, там это нам бизнес-вид. И мы подходим к плану. Документов очень интересно. Пожалуйста, посмотрите в раздатке документ вот такой вот. Проект договора. Он называется про вытраты на проведение выборчей компании 2012 -го округах области по данным областных партийных организаций. Дело в том, что третий документ сразу по Вот личной рукой куратора из Одессы. Вот по Донецкой области Проводится следующее арифметическое действие. Областной штаб запрошен, то есть в Киеве запросили на агитатора 800, 1883 гривны на проплату агитатора партии куда? А, 1600, я извиняюсь, нет, 1600. И указана сумма, пропись. Тут же рекомендуется за пропись, Получил эту сумму куратором штаба. По Донецкой области, которая сейчас сидит в Донбасс-плазе, приехала со вчерашним совещанием. Я о моем несостоявшемся горе с лючко, пока я не глифанул. Вы меня знаете. Я никогда та не открою. Если нет доказательств, либо реальных фактов. Думаю, сегодня перевезет. Дается указание. По 1400. Поплачу. А теперь вернемся к первым двум страницам. Не знаю, то ли тоже все родом из Советского Союза, которые сейчас ругает, прекрасная была страна. Но они выступили на месте здесь с опережением. Перевыполнил Бог. И перевыполнил. Реально им было уплочено по тысяче гривен. Вот что обрадуется, что вы кинули на 600 гривен сразу по факту. умножьте на количество так. То, что сподвигло обратиться еще раз в милицию, и выйти на эту пресс-конференцию. Вы будете смеяться. Уж не знаю для чего, кого и кем, но вот этот документ, он на предпоследний. Это письмо Дениса Казанского. Не знаю, работает он в СМИ или не работает в СМИ. Это по поводу соперника. Когда мы, пресса, стали освещать эти вопросы и задавать. А как же так получается? Представитель, как вы пресса писали, партии региона, пролоббировал и идет фактически по партии куда, по машарикам, являющийся там взятым, либо тестем, не знаю. Что было заявлено фирсовым соперником, вы читали. Интернет-издание Остров опубликовало в группе эксклюзив в развороте. Кому Сережа Гарбаш брал на не знаю, ну, достаточно там еще написано. Ребята, остров. Все журналисты в Острову великолепно отношусь за многое благодарен в том числе искренне и за 2005 год. Зачитываю. Да. Денис э, Казанск, не знаю этого человека. Со ссылкой. Соссылка еще. Он пишет. Кому пишет? Фирцеву, да. А, да, По кому? Фирцеву, это вот, волька надо. Все это у вас есть. Зачитываю. Начались терки по сопернику, о которых я предупреждал. У нас из-за него будут большие проблемы, если он не будет нормально общаться с прессой. Вот там вот, языку его научили. И не объяснит ситуацию со своей точки зрения. Извините, то, что я сейчас скажу. Кроме того, нужно что-то решать с этим пальчиком. И пальчик Я спрашиваю уже у правоохранительных органов, от лица общественной организации и так далее. Господа, а как это понимать? кровавый колесников, бандитская партия регионов, трупов в терриконе накопали, не знаю, не стоял, не видел. На фоне этого истеризма, как понимать эту фразу, на фоне заявленного Фирсовым, уезжайте на три месяца, бойтесь. Как это все понимать?